надоели небесные сласти, хлеби считайте жрать ржаной. Нам надоели бумажные страсти, дайте жить живой женой. Нам место сегодня над пылью театров, наш загорится девиз, все заново, стой и дивись, занавес! Мистерия! Буф! Сделанная Владимиром Маяковским, разыгранная актерами, музыкантами и раскрашенная художниками. А вот, народ, подходи! Слушай, народ! Сейчас перед вами за барами бары! Типы пройдут, как на подбор пары. Один другого удалей! Парад! Алей! Смотрите, молодые и старые, племянники и племянницы, тети и дяди, все глаза растопырьте, глядя. Смотри первый ярус, смотри второй и третий, смотри четвертый и пятый тоже. Более омерзительной не увидите рожи. Распознать буржуя просто. Знаем ихнюю орду. Толстый, низенького роста и сигарою во рту. Даже самый молодой зуб вставляет золотой. А вот спекулянт наш родной. 5 пудов крупчатки выжимает рукой одной. Крупчатку выжимает наш крупчаткой. Дожимает. Разглядеть купчину просто. Посмотри, любой агит. Вот купец ужасный толстый и в гармошку сапоги. Пролетарий, не пролетарий, капиталист, не капиталист, понемногу перед всеми присмыкается, как глинь. А вот аристократ, чудно стрижет, гладко брит, омерзительный вид, а из лысиных цилиндр поднимается цилиндр. Это поп со своей молебны весь урожай пережрал хлебно. Рекомендации кончены. Все эти господа прибыли глотки друг другу перегрызть. И за прибыли. А вы... которых наций? По свету всему гоняться привык наш бродячий народина. Мы никаких не наций, труд наш, наша родина. По свету всему гоняться привык наш бродячий народина. Мы никаких не наций, труд наш, наша родина. По свету всему гоняться привык наш бродячий народина. Мы никаких не наций, труд наш, наша родина. Земля протекает. Thank you.
рушится последнее убежище, и все начинают строить даже не ковчег, а ковчежища. Ковчеги путешествуют публика. Будь тебе и самодержавие, и демократическая республика. Боже мой, бывало всей семьей соберемся у чайного столика в полюшке и корке. Господа, мы все такие чистые, нам проливать за работой потли. Давайте заставим нечистых, чтобы они нас работали. Я бы их заставил, да куда мне, чахал, а из них любой-любой косая в плечах. Боже, сохрани, не драться, да. Не драться, да. А пока выжирают меня, пока восседают пия и орля, возьмем и подложим им свинью, выберем им царя. Царь призадумался и стал манифест, мертвым свободу живым под арест. Но и конституция сахар ревет, мертвым свобода живым пулемет. Рот улыбается, радость народ, мертвым свобода живым наоборот. Царь призадумался и стал манифест, мертвым свободу живым под арест. Но и конституция сахар ревет, мертвым свобода живым пулемет. Рот улыбайся, радуйся, народ. Эх, мёртвым свобода, живи наоборот. Thank you.
милостью мы, царь из жареных нечистыми кур, и великий князь на он их же яйца, не сдирай ни с кого семь шкур, шесть сдираем, седьмая оставляется, объявляем нашим верноподданным, волоките все, рыбу, хлеб, овощ, свинят, и чего найдется съестного прочего, правительствующий сенат не замедлит разобраться в грудах добра, отобрать и нас попочевать. А после по-братски поделимся добычею по христианскому обычаю. Служите, ваше величество! Мамаева врач? Один ведь! Один! И чтоб столько сожрать? Взял бы, да и горохнул по сытой роже. Молчать! Я помазанник Божий! Шаг назад, шаг вперед, поворот направо. Кто всех вольных перебьет, тому и честь и слава. Ура! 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 Бей во славу царского двуглавого орла! Прав, раз, два, приготовь патроны! Будет помнить вся Москва красные погоны! Ура! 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 Бей во славу русского двуглавого орла! Рота стоп, рота близ, запивайте глотки, мы заслужим, ай, люли, колбасы да водки. Ура! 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 Бей во славу русского двуглавого орла! Ишь, проклятый, так его снится. Холодно, да и ночь мократа. Господа, знаете что? Я чувствую, что я становлюсь демократом. Вот новость, я всегда народ любил без памяти. А кто предлагал его величеству к стопамяти? Бросьте ваши ядовитые стрелы. Самодержавие как форма правления, несомненно, устарело. Устареет, если ни росинки не попало в рот. Серьезно, серьезно, назревает переворот. Довольно распри, покончим с бранью. Ура! Ура учредительному собранию! Ура! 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 Граждане! Пожалуйте на митинг! Гражданин, вы за республику? Митинг! Республику! Какую такую? Сейчас интеллигенция растолкует! Граждане!
У этого царищи невозможный род! Правильно, правильно, горожанин-оратор! Все проклятый, как есть, сожрет! Правильно! Довольно! Рвите цепи ржавые! Долой! Долой, самодержавие! Товарищи, вы даже не поверите, я так безумно рад. Нет теперь этих вековых преград. Поздравляю вас! Рухнули вековые устои. Остальное устроится, остальное пустое. Теперь мы за вас... Вы за нас. Довольно погуляли всласть,
давайте организуем демократическую власть. Граждане, чтобы все это было скоро и быстро, мы вот будем министры и помощники министров. А вы, граждане Демократической Республики, вы будете ловить моржей, шить сапоги, печь бублики. Да здравствует! Да здравствует! Да здравствует Демократическая Республика! Товарищи, что же это? Раньше жрал один рот, а теперь обжирают ротой? Республика-то оказалась тот же царь, да только старотой. Чего кипятить? Обещали и делим поровну. Одному бублик, другому дырка от бублика. Это и есть демократическая республика. Надо же ж кому-нибудь и семечки. Не всем арбуз. Мы вам покажем классовую борьбу. Стойте, граждане! Наша политика? А ну, с четырех концов под политика покажем им, какая такая политика. Ну, держись, проклятая! Будешь помнить октября 25-е. Вставайте, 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 работники и батраки. Зажмите косарь и кователь, винтовку в железо руки. Вверх флаг, рвань, встань, враг ляг, день дрянь. За хлебом, за миром, за волей, бери у буржуев завод, бери у помещиков поле, братайся, дерущийся взвод. Довольно, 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 покорность нести на горбах. Дрожи, капиталова дворня, тряситесь, короны на лба. Свинь, стар, пух, прах, бей, бар, рах, так. Ножичком на месте чик лютого помещика. Господин помещичек, собирайте вещика. Дошло до поры, выходи, боссы, востри топоры, подымай косы. Дело стеньки с Пугачевым, разгорайся, жарчика. Все поместья Богачевы разметем пожарчиком. Подпусть петуха, подымай вилы. Эх, не потухай, петух милый. Отшвыривайте клепуш. Эй, народ, чего не ликуешь? Ликуй! Ликуй, а ты подумал о хлебе. Ликуй, а хлеб-то чем засеять? Ликуй, когда вместо пашен хляби. И рыбачить нечем, порваны сети. Как пройдешь через хлябь эту? Если б хоть было кругом сухо, ковчег трещит, разруха. Слушайте,
Слушайте музыку. Кто я? Я не из класса, не из нации, не из племени. Я видел 30-40 век. Я из будущего времени, просто человек. Арарадов ждете, арарадов нету никаких. Приснилось во сне, а если гора не идет к Магомету, то и черт с ней. Не о рае Христовом ору я вам, где постнички лижут чай без сахару. Я настоящих земных небесах ору, там сладкий труд не мозолит руки, работа розой цветет по ладони, там солнце строит такие трюки, что каждый шаг в цветоморье тонет. Мы все пойдем, чего нам терять? Но пустит ли нашу грешную рать? Идите все, кто не вьючный мул, всякий, кому нестерпимо и тесно, знай ему, царствие мое земное, не небесное. Зловещ пучин, разверзшийся рот. Дорога одна, сквозь тучи, вперед! Сквозь небо, вперед! Мы сами теперь, громоногая проповедь, идемте силы в сражении пробовать. Идем, идем последнее пробовать, нам всем победителям отдых за боем. Пусть ноги устали, небо обуем, их в небо обуем, обуем, кровавые в небо обуем. Размахнута дверь небесам за ограду, по солнечным дробам, по лестницам раду. По солнечным сходням, качелями раду. Довольно пророков, мы все на зарее, скользите на мачты, хватайте зареи. Помощь ты, солей, солей! Действий показано, что рабочим ничего бояться не надо. Даже чертей посреди ада. Это маячит там. Мачта. Зачем мачта? Какая мачта? Тише ты, черт. Нельзя, чтоб без гула. Беги и предупреди штаб Вельзевула. Thank you.
товарищи, не останавливаться прямо туда. Бросьте вы это! То есть как бросить? Да так, стыдно. Все-таки старый черт у самого просить. Нашли, ей-богу, чем стращать. На заводе чугуноплавильном не бывали чать? Не был я на вашей плавильне. То-то, а то повылил шерсткой. Живешь себе тут щеголем, гладкой такой, да жесткой. Думаете, страшно? Развели костерики, развесили чанки. Какие вы черти, да вы щенки! Тут. Неужели это они? В рай? А будто трубочисты грязные. Вымоем. Не, святые-то, кажется, бывают разные.
социализм, ах, и недостоин, и не устал, и усилился у вас на раз. Довольно! Ждем вас, проклятых! Смиренно умираем мы, кабы люди знали, что это впереди. У нас у самих такими раями хоть пруд пруди. И не так мы себе это представляли. Чего разговаривать? Рушите! Это учреждение не для нас! Обетованной! Ищите! За раем шагайте, рай шажищими взроем! Пойдем, хоть всю вселенную вскроем! Чутимся в новом Адули. Надули нас, нас надули. А дальше что? Чем дальше, тем жутче. Вперед, трубочиста, иди, лазутчик. Сюда, товарищи, сюда! Высаживайте десант! Фаб!
фабрики, во флагах, за верстой верста, куда не ткнется взор сто ног. В цветах без работы стоят верстак, станок. Стоят без работы, а мы здесь исхищряемся в словесном спорте. Может, дождь пойдет, машины испортит. Ломитесь! Кричите! Эй! Кто тут? Землица, она родимая землица. Я бы взял пилу, застоялся молот. Бери! А я и голуб. Рука не терпит, давайте молот. Бери, голубь! Последним действием коммуна! Весь зал! Пой во все глотки, смотри во все глаза! Чего валами подтеремными мычи ждали, ждали, ждали года и никогда не замечали под боком такую благодать! Для чего это люди лазят в музеи? Живое сокровище на сокровище вокруг. Что это? Небо или кусок бумазеи? Если это дело наших рук, то какая дверь перед нами не отворится? Мы зодчие земель, планет-декораторы! Мы чудотворцы, лучи перевяжем пучками метел, чтобы тучи небес электричеством вывести. Мы реки миров расплещем в меде, земные улицы звездами вымостим. Копай! Долби! Бели! Буравь! Все! Ура! Солнцепоклонники у мира в храме! Покажем, как петь умеем мы! Становитесь!